Братва, вы сейчас охереете, что я вам покажу. Я, правда, понятия не имею, для чего это надо. Но здесь стоит газель с реактивной тягой. Это пиздец. Это что, для супербыстрых грузоперевозок? Что за херня, бля? А сейчас вон вторая стоит. Вон, видите, старенькая. А что, для чего это вообще? Кто не знает? Для чего нужна газель на реактивной тяге? Потому что она, скорее всего, вот это баллоны для газа. Вот с этой стороны, ну вот синенький, видите? С той стороны не знаю, есть он, нет. И вот он, реактивный это двигатель. А нахрена это? Для чего и зачем? Прошу пояснения.